Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини. Вітаю і з вами індекс небезпеки, інформаційно-аналітична програма про події та факти, які не залишать нікого байдужим. Мій дім моя фортеця, як живеться мешканцям аварійних та старезних будинків, хто їх ремонтуватиме та що власне має статися, аби люди отримали гідне житло. Про це говоримо прямо зараз. Із заступником начальника міського управління житлового господарства міськради Владиславом Грицаєм. Здравствуйте, Владислав Викторович. Добрый Очень вечер. Приятно видеть да. вас в нашей Спасибо. студии. Ну, давайте с самого главного. Какова изношенность э, жилого фонда города? Ну, По состоянию на 1.12.2013 жилищно-эксплуатационные предприятия обслуживают у нас в городе 6104 дома, э, из которых 923 дома ⁇ это вместе ветхие и, и аварийный жил, жилой фонд. Э, больше всего э, значит, у нас... Э, скажем так аварийных домов это в Бабушкинском и Красногвардейском районе ну самая старая часть как бы застройки что касается аварийных домов то таких у нас 86 что касается ветких домов то таких у нас то таких так, сейчас, секундочку. Значит, по, по аварийным домам еще хочу сказать, что аварийных домов это небольшая часть у нас в городе, 1,4% от общего количества. Что касается ветхого жилья, то такого жилья побольше, это порядка 15%. Почему, они возник... Почему у нас есть дома ветхие, аварийные? Значит, здесь много, можно сказать, о годах застройки. У нас город довольно-таки старый. И 28% жилого фонда – это дома постройки до 1917 года. Таких домов у нас в городе 1716. То есть ну, дальше по годам постройки у нас дома есть учет домов с, 19, с 1919 года по 1945 год. Таких домов у нас порядка 17%, 1056 домов. Значит, а есть дома, которые по годам постройки с 1946 по 1955, 22%, 1320 домов таких. Есть дома с 1956 по 1965 и только 1582 дома, это после 1966 года постройки. То есть, поэтому значит, у нас есть... Вот такие категории. А я напоминаю, мы работаем в прямом эфире. Телефоны в студии 740-1041 и 740-1042. Присоединяйтесь к нашей беседе. Сегодня мы говорим. Вы знаете, у нас уже есть первый телефонный звонок. Давайте послушаем. Добрый вечер. Добрый вечер. Здравствуйте. Ну вот, житель Тополя, товарищ Грицай, прекрасно знает проблемы 16-этажных домов, которые друг на друге лежат и в любое время могут пойти под землю. Вот эта служба городская во главе с мэром нашим практически ничего не делает. Даже можно вместо одного километра дорог, которые ремонтируют и десятки миллионов тратят, один год попридержать эти деньги и сделать канализацию. А конкретный вопрос по, по дому канализацию фекальную, чтобы эти дома не упали, как упал э, дом. Какой живой, конкретно дом? Километров. Давайте назов, называйте адрес Запорожское шоссе пятьдесят шесть сорок some Подвески Понятно, мы, мы, поняли. Вопрос понятен. Как вы считаете, ну насколько там все, серьезно, тем более, что вы да, житель тем более, этого что района? Я живу, да, да, Каждый, день там хожу, наблюдаю. И поэтому, значит, что касается этих домов, да, неоднократно были сюжеты и по телевидению, там, и в прессе там писали об каких-то аварийных ситуациях по Тополю. Что касается вот этих высоток 16-этажных домов, ну это, скажем так, одни из э, довольно-таки молодых домов, и мы э, самым старым не более 30 лет значит что касается того что эти дома построены ну с, со всеми скажем так техническими и со, э, на тот период современными технологиями которые существовали в 80-е годы поэтому э, то что говорил значит, оппонент о том, что дома там лежат друг на друге, каждый из подъездов составляет блок. Этот блок в зависимости от, скажем так, своего расположения, он меняет угол своего наклона в ту или иную сторону, значит, по разным причинам. И товарищ должен знать, что когда дома строились, их строили на скажем так, насыпных набивных фундаментах и регулировали угол наклона дома путем подкачки там воды. То есть есть специальные технологии о том, для того, чтобы дом занимал, скажем так, положение относительно вертикали. Поэтому серьезных ситуаций там никаких не существует, нет. Ну, что еще можно сказать по этому дому? За этими домами, как и за всеми остальными домами, коммунальной формы собственности, ведутся наблюдения два раза в год. год Жеки обследуют все дома, то есть составляют паспорта на эти дома. Значит, и все изменения заносятся в тех, в тех паспорт. И поэтому дальше, если существуют какие-то чрезвычайные ситуации, приглашается институт который проводит обследование, дает техническое заключение и дальше после этого уже принимается решение. Спасибо вам большое. Вот чтобы понять, что же такое аварийное жилье, я предлагаю посмотреть небольшой сюжет. У під'їзді будинку номер 8 своєрідний датчик відносно недавно мешканці помітили, що відсень між плитами на стелі почала збільшуватися. От сюди, от видно, отвідно вони виходять. якщо подасі виді, так і все, і та Щова разом із чоловіком Миколою зводили цей будинок практично власними руками. Майже 60 років тому його збудували для працівників «Південмашу». машу. В своє врем'янець построїли. На це п'ятнадцять літ надало все, не сяжко. Перше, цей будинок серйозно затріскотів ще років десять тому. Тоді комунальники просто стягнули його металевими тяжами. А мешканцям восьми квартир лишилося власноруч латати стелі та стіни. От я то весь потолок. Я там Саша був такий. Я говорю, Саша, а ну попробуй же у спальні как там. А тільки тором а ми на вулиці гуляли. Скажу, як шарахнуло все. Повністю потолок упав. А теж повністю делали ремонт. Проте вже через 10 років тимчасові комунальні заходи допомагати перестали. Оптимізму не додає і випадок, що стався у сусідньому дворі, де плита зі стелі ледь не вбила господаря квартири. Тому зараз навіть звук штукатурки, що висипається, змушує людей здригатися. що як вже Єсть поступу жітзи, поки нас заблаговременно, що виділили. Чотири роки тому почав руйнуватися і чотирьохпід'їзний будинок на проспекті Кірова 92. Аварійна теплотраса, до якої нікому не було справи, протягом кількох років заливала фундамент. Урешті грунти, на яких власне і стоїть будинок, почали рух. У Квартирах тріщини, потріскалі навіть металопластикові окна. Присаджували двері, кафель на кухні Вот. У нас була така ситуація, ми якраз збиралися делать ремонт, що ми пообдирали все-таки И вот мы І от ми з прихожої в добре світ есть тобто Моя рука практично отак от пролазила в трещину. Тоді у 2009-му будинок досліджували різні інстанції. Урешті будинок за периметром залили цементом. Сейчас ничего не изменилось. Дом также трещит, кафель так же сам у нас отпадает. Сам по себе он то не может. Вот у людей на втором этаже на полу кафель потрескался. Трубы трещат в подвале, из-за того, что дом дает усадку. У нас двері з вани, як виходиш, пошли на перекос. От ми поміняли двері. Ванна облицовка, де дощ, діти бояться і ночівач заливаться, бояться, тому що тріс какой-то йде. В управлінні комунального господарства стверджують, для хвилювань немає причин підтоплення усунути. Будинок більше не тріщить. Утім, у мешканців на це є власні контраргументи. потряси ты потом дальше. Я бы давно это забил, сделал бы как уже, но у меня но мел, бой готов, все прилиты. Вот смотрите, что это. Не, ну сыпьте дальше, дальше. Ну мне уже тут это красть мне так надоело, но я. Вот, видите. Раз, два, три. В принципе, дом в хорошем состоянии, можно жить. Да. Подлатаем. Ну это как бы мелочи. Это мелочи. Він ще простоїть, ще 200 років. Будинок на вулиці Чкалова 42, звели у 1917 році, скільки витримає ще риторичне питання. На третьому поверсі, додає нам, Олександр Миронов, його квартира. Утім, хлопець вимушений винаймати житло. Усе через деформування стіни, які почалися кілька років тому. Трічна йде по несучій стіні. Втора трічна з'явилася буквально недавно. Втора тріщина збільшиться зараз в розмірах, а перша вже доволі таки серйозна. Перекриття і на даху, коли йде сніг або дощ у квартирі, можна приймати душ. Приїжджали з аварійної служби, посмотрели кришу, сказали, що у вас, у вас ваша криша в жахливому стані, ну, якби робити, ми нічого не зможемо. Треба робити капітальний ремонт, всю кровлю тобто балки, всі пере все перекриття сири гнили. По допомогу чоловік звернувся до управління житлового господарства. Там заяви розглянули. Утім, підстав для ремонту не побачили. Обстежив житловий будинок Чкалова-42. тріщина на зовнішній торцевій стіні вашого фасаду трещини 40 років. і в теперішній час тріщина не збільшується в розмірах. Ніяких ні, ні майчиков не ні стояло, нічого абсолютно. Тобто, відкуди вони це это все взяли? мы работаем в прямом эфире. Телефоны в студии 740-1041 и 740-1042. Владислав Викторович, давайте по порядку, по адресам. Переулок Большевицкий. Да, переулок Большевицкий. Большевицкий. Ну, я хорошо знаю этот район, в принципе, потому что там прошло мое детство на Кедре на 52. Поэтому в точно таком же доме двухэтажном я жил. Что я увидел из сюжета? Значит, ну, во-первых, этот дом не является ни ветхим, ни аварийным. То есть есть определенный порядок признания домов ветхими либо аварийными. То есть существует районная техническая комиссия в райсполкоме, которую там ну, есть перечень, скажем так, тех лиц, которые по сво своему роду деятельности и обязанностям должны, скажем так, проводить эти обследования и признавать либо не признавать дом ветхим либо аварийным. Вот. Поэтому этот дом не признан ни ветхим, ни аварийным. Что касается сюжета, то действительно видно, что дом нуждается в текущем ремонте, как в ремонте подъезда, так и в ремонте фасада, в ремонте, скорее всего, что и кровлю там необходимо ремонтировать. И поэтому такие дома у нас включаются в тот перечень, мы его называем титул капитального, либо текущего ремонта. И, значит, перечень этот, скажем так, довольно-таки большой. И ежегодно депутаты городского совета выделяют нам средства на выполнение текущих и капитальных ремонтов на эти дома. И поэтому в зависимости от, скажем так, срочности, потому что люди часто спрашивают, а какие мы на очереди, а как нам, как нам попасть. Ну, попасть в титул очень просто, там, позвонить, либо написать заявление либо исходя из сюжета уже, скажем так, практически люди в этот перечень попали. Но дальше начинаются вопросы, связанные с финансированием. И из таких домов выбирают те, которые наиболее нуждаются в капитальном либо текущем ремонте. И значит, тогда уже после принятия бюджета опять же, надеемся, что скоро примут бюджет 2014 года, будет, будет составлен такой перечень под конкретное финансирование, под конкретные деньги, и определится тот перечень и объем тех домов, которые будут выполняться в 2014 году. Те, которые дома не попали в 2014, значит, их будут переносить в 2015-2016 годы. 92, что вы можете э, сказать? да, этот дом тоже известный, э, э, там перпендикулярно находится еще дом кирова 92 который отселен был ранее вот что касается этого дома то действительно значит там были течи сети коммуникации ну как бы как одна из проблем хотя значит это эти утечка из этих сетей не привела бы к такому состоянию дома значит там в принципе вся эта часть кирова и всем это известно о том что она находится в таком нестабильном состоянии. И поэтому, скажем так, там происходят какие-то разрушения каких-то из конструктивов каждого дома, но за ними, за всеми, опять же, балансодержатель, это КПЖ Рябкировского района, ведет наблюдение. Но маячки не нарушены там. Да, то есть устанавливаются маячки, то есть и заводится журнал, и дальше в течение там, месяцев, двух-трех ведется наблюдение. Если, скажем так, изменений не было, то журнал оставляет хранить, то есть и если произ... а мастера продолжают наблюдать за этим домом, теперь уже постоянно до конца жизни этого дома. И если там происходят какие-то изменения, опять же, записываются в журнал. Если происходят те случаи, когда жековские специалисты не могут дать какое-то ну, какое конкретное заключение, что происходит с домом, то балансодержатель пишет письмо. Мы приглашаем после того, как уже проведена комиссия РТК, опять же, и там уже есть какие-то рекомендации, пригласить институт. Опять же, это деньги, это не бесплатно. Приходит проектный институт, который имеет лицензию, делает инструментальное обследование дома. И дальше уже дает рекомендации. А вот по Чкалово, Чкалово, да. Чикалово. Значит, а, э, ну, они вроде бы обращались. В да, в этом году. Потому что ранее этот заявитель вообще не проживал в этой квартире по определенным причинам, э, значит, опускаем их ниже. Ну, просто не проживал. И вот он приехал, в этом году увидел свою квартиру в таком состоянии и обратился. И когда мы беседовали с ними, я ему сказал, что в этом году у нас уже. Титул сформирован, и будем планировать его на титул 2014 года. Опять же, необходимо провести целый комплекс мероприятий. Первое — это пройти техническое заключение, чтобы институт сказал, что делать. После этого сделать проект, пройти экспертизу проекта, получить декларацию на начало работ. И только после этого, пятым, скажем так, движением, приступать к выполнению ремонтных работ. Но этот дом ремонтировался в предыдущие годы, скажем так, 70-80-е, он стягивался уже. Он был, скажем так, не совсем благополучным, но на тот период остановили движение по этому дому. Поэтому После того, как пройдем техническое заключение в 2014 году, будет уже принято окончательное решение, что делать дальше. То есть это, по большому счету, сама процедура, как признать дом аварийным? Да, виду? да, да. Можно да, перенести ее на все, в принципе, дома, которые у нас существуют. Ну что в данном случае можно посоветовать нашему герою из улицы Чкалова? Ему, значит, единственное одно, написать заявление. Он это уже сделал, он написал заявление. Мы его включили в тот перечень работ, он у нас стоит. Это Бабушкинский район, опять же, этот дом, тот, который мы планируем сделать обследование этого дома инструментальным институтом в 2014 году. И после этого будем уже говорить о ремонте, либо о том, что пока, скажем так, состояние дома. Опять же, а скажите, вот в чем разница между аварийным и ветхим э, жильем? Как э, это понять, как это определить? Э, ну, что касается аварийных домов, это <связывая> так, сейчас, секундочку. Э, аварий, э, аварийный дом это э, там, где конструктивы уже все самортизированы, там, где срок службы уже, э, э, скажем так, 100%, 100 амортизация тех конструктивов которые находятся в доме ветки дом опять же он тоже э, просто аварийный дом он может быть и, и с амортизированным на 100 процентов и может быть у него конструктивы еще какие-то подлежат скажем так замене вот заме, э, у нас был аналогичный пример это артековская 29 когда Фасадная стена разрушалась, то есть белый силикатный кирпич, он разрушался. То есть сделали техническое заключение, по получили, сделали проект, прошли экспертизу и признали его домом, который можно восстановить, то есть и снять потом аварийность. Э -э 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 Плиты перекрытия подперли стойками пери, разобрали наружную стену, восстановили ее назад, потом уже уложили в новый кирпич сняли стойки, то есть и он дом этот продолжает, скажем так, выполнять свои функции. Он обследован был еще раз комиссией РТК и принято решение о том, что дом уже не аварийный. То есть у нас есть такие случаи. Но в... это как раз вот, э, то, что называется, вы занимаетесь именно капитальными Вос... ремонтами, да. это те, как, как раз те здания, которые, да. возможно… В этом году тоже дождался в своей очереди Выборгская 9. Такой же дом, тоже, он тоже до 2017 -го года, 1800 какого-то, то есть там поднимали документацию. И мы этот дом тоже, скажем так, привели его практически в божеский вид, потому что сделали ну, все те мероприятия, которые были необходимы, и переложили сети наружные значит, во дворе, и заасфальтировали двор, сделали подпорную стенку, укрепили, скажем так, окна, ну, такими специальными рам, рамы взяли в обоймы. что касается вот аварийных домов. А да. У нас есть Интервью с представителем из архитектурного управления, поскольку в начале этого года говорилось о реализации пилотного проекта сноса устаревшего жилого фонда. А вот на какой стадии, какие именно дома, в каких районах планировалось, давайте послушаем, что об этом говорят в управлении. При бывшем Советском Союзе Ветхим жильем считалось при износе здания 60 и более процентов и оно подлежало отселению, но построенное жилье. По нынешнему законодательству владелец здания обязан сам поддерживать его состояние. За исключением, когда непредвиденные обстоятельства, природные ураганы, оползни, утопления и вот такие где уже государство принимает меры по отселению Этих граждан. многоэтажное жилье в городе строится не в тех объемах которые мы знаем раньше фактически свободные земли для застройки закончились поэтому строительство жилья осуществляется за счет сноса старого фонда это в основном конечно в центральной части которая является привлекательной по своей иерархии по размещению когда начали строить так называемые хрущевки... Их срок был 25 лет, потом их продлили на 50. А девятиэтажной панели 50 лет рассчитаны, продлили их на 100 лет. Но вот это у них крепче не становится. Если кирпичный дом можно за счет э, смещения перегородок убрать, перепланировать, то э, хрущевки, которые из панели, вы с ними ничего не сделаете. Просто их снести строить новые, экономически выгоднее и надежные. Поэтому, предвидя вот это, мы заказали вот эти работы. 5 ДПТ, детальный план территории. Это проспект Кирова, от Титова до Ильича. Это по правде. И за правдой в этом районе Калиновая, вот туда, где остались еще двухэтажные барачные типа домики, была проведена серьезная работа, проектировал Харьков проект выявить те дома, которые могут остаться. И за счет уплотнения сноса, те, которые полозут, трещат и так далее, получить, построить новые. Работа такая есть. Мы, к сожалению, не могли рассчитаться. У нас в плане зарегистрированного казначейства но денег пока мы не получили. Если рассчитаемся, то вынесем на обсуждение общественности. Опять же, это зависит от экономики в стране. Но некоторые заглядывают, должны как минимум лет на 50 смотреть период, мы ее видим уже такой новый, нормальный. И верим, в то, что все это будет реализовано. Когда через три года мы должны заработать. И у нас уже есть первый телефон, очередной телефонный звонок. Мы слушаем. Добрый вечер, мы вас слушаем. Вы в прямом эфире. Мне уже можно говорить, да? Конечно, мы вас слушаем. Значит так, я из 169-го дома по Гагарина. Он строился не про сдавался в 1971-73 году. Значит, при проекте, при, при проекте он должен был облицованный керамической плиткой. Когда он закон... закончился, но это, сначала, когда закончился, сдавали три корпуса, или два сначала, значит, не оказалось плитки в этом тресте. И так он до сих пор остался, значит, нас продувает, потому что, ну, он оставился с таким расчетом, что должна была быть Спасибо, оперитка, спасибо большое за вопрос, а мы вас поняли. Спасибо вам большое. Учили... Владислав Викторович, в чем здесь, чем можно помочь? Смотрите, прекрасно знаю этот дом. Значит, это находится он за кинотеатром «Космос», раньше был такой, сейчас уже его нет, там торговый центр находится, это… Трехподъездный, насколько мне э, помнится. Наверное, э, э, нет, это, это девятиэтажка из белого силикатного кирпича, ну как все дома, которые построены на Тополе и везде. То есть, э, то есть обычный белый кирпич. И опять же, на тот период выполнялись все строительные нормы и правила, которые существовали на тот период. Да, и если бы вы устроили, к примеру, или эти дома, все, которые строились в 80-е годы, строили по строительным нормам и правилам, которые действуют сейчас, то, конечно, бы, наверное, скорее всего, ни один из них не прошел э, ту нормативную базу, которая существует. То есть э, э, требования по теплоизоляции, скажем так, они возросли многократно. Ну, вы же знаете, да, раньше не было и пластиковых окон не представляли люди, что это такое. То есть сейчас здесь возможно утепление? Э, нет, здесь утеплить. Да, мы прорабатывали когда-то вопросы эти по утеплению домов. Кстати, привозили немецкие компании, они смотрели, просчитывали санацию таких домов по утеплению скажем так ну пока на сегодняшний день основной вопрос это деньги они пока не нашлись. Мало времени до конца эфира давайте поговорим о том что дает статус аварийного жилья, жилья для жителей домов. Да, смотрите что касается статуса аварийного дома то для жителей это дает единственное что это изменение тарифа то есть если дом признан аварийным либо ветхим, то тариф там составляет 90 копеек на квадратный метр. Хотя на самом деле обслуживание таких домов, скажем так, оно несоизмеримо больше и практически ничем, ну, может быть, в большую даже сторону отличается, дороже, я имею в виду в плане дороговизны, дороже, чем содержать обычный дом. Обычный дом, значит, квартплата от 2 гривен до 3 гривен, скажем так, гривна 83 гривен. Это малоэтажные дома, чаще всего такие же, и поэтому там и тариф, соответственно, очень довольно такие высокие. И так люди платят 90 копеек, то есть, ну, учитывая то, что они живут в таком ветхом либо аварийном и доме. У меня еще один вопрос к вам. А вот в центре города, ну, достаточно много домов, в которых да. уже даже никто не живет. Это улица Артема. Если можно, расскажите, пожалуйста, когда этот дом, либо что с ним, что будут с этими домами происходить, происходить чтобы они не портили центр ну, города? Николай Анатольевич сказал, что ищет инвесторов. Для того, чтобы инвестора найти, чтобы он производил вот эти все мероприятия по сносу этого дома, это вообще очень дорогое удовольствие. То есть нельзя приехать трактором и завалить этот дом, потому что, соответственно, будут какие-то последствия там для ближайших. Мы довольно-таки небольшой трехэтажный дом просчитывали сколько стоит снос ну, на улице красной небольшого дома и получили сумму порядка 300-400 тысяч гривен. это мероприятие опять связанное с установкой крана то есть с забором со стройплощадкой, с охраной. то есть это еще не но да, ну, это как бы просчитали уже сколько вас сколько обойдется вообще сто, снос этого здания поэтому это очень недешево не Поэтому на сегодняшний день все эти дома известны, и по Артему в том числе. То есть и там подыскивают инвестора. И если за его счет, скажем так, ему эта территория интересна, то значит он будет вкладывать деньги и дальше как бы производить. Кроме того, есть остаются по некоторым таким домам нерешенные вопросы, связанные с приватизацией квартир. Опять же, человек приватизировал квартиру, когда этот дом еще не был аварийным, потом он стал аварийным и, возможно, он даже отселился из этого дома. Но вопрос компенсации, опять же, кто ему заплатит за ту, э, с, э, то имущество, которое будет? Поэтому либо это из бюджета, опять же, либо надо за счет инвестора компенсировать эти затраты. Поэтому да, дело будущего. Я думаю, что отрасль все-таки строительная выйдет из кризиса и будут. Главный архитектор говорил, что через 4 года мы заработаем. Да, вот отлично. Так, оптимистично. Да. Ну, программа подходит к завершению. Я благодарю вас за конструктивный диалог. Я знаю, что вы хотели. Да, ну два слова только сказать. Я хотел сказать всем людям пожелать, во-первых, здоровья. Сказать им, что большой город это Днепропетровск наш. И хотелось бы, чтобы все просто умели в нем жить, то есть ну, не портили то имущество, в котором они живут, там, не обрисовывали стены, не ломали лифты, как сюжет тут показывали не так давно, кому-то не понравилась кнопка на втором этаже, и поэтому просто берегли то, что есть, и приумножали его. Всем спасибо. спасибо вам большое. Отже, такими були новини індекс небезпеки. Я нагадую, гостем студії був заступник начальника міського управління житлового господарства міськради Владислав Грицай. І ми говорили про аварійне та старе житло. Програма добігає кінця. Дякую, що були з нами.